Так вот ты какая, Ленка. Пирожным, что ли, поделись? Ну чё, жалко, что ли? Жадина. Да, со вкусом у нас плоховато. Посмотри на себя. Это же не кофточка, светофор какой-то. Мне вообще-то ее бабушка связала, а у тебя вообще ничего нет. И макияжем пользоваться не умеешь. Неужели ты себя в зеркало никогда не видела? А сережки, сережки бабушкины, а? Стырила, небось. Ну что за прическа? И губы намазала. Жуть. Ну и чего? Ну, испачкалась немножко, и что? Да ничего, неряха. Чего обзываешься? Пугало огородное. Да на себя посмотри. Чучело лохматое, чихуахуа небритое. Лен, привет! Вот вы где! Что она тебе наговорила? Ты ее не слушай. Она у меня все время всякие глупости болтает. Ах, вот как! Пошли отсюда, пошли. У нее еще и характер скверный. Ha ha ha!